Нигина Абдумановна. 11 февраля 1983 года. Я родилась в Таджикистане и приехала 2 года назад в Россию, и я периодически, поскольку у меня дети несовершеннолетние, я прихожу и ухожу. В последнее время я приехала и смотрю за бабушкой, сделала патент, смотрю за бабушкой, у которой никого нет и больная. И поскольку у нас денег не хватает, ее пенсии, я подрабатываю. Они мне периодически где-то 2 месяца, каждый раз, когда им не хватило людей, мне звонили, и я по какому адресу, который они мне давали, ездила и убиралась. И в торговом центре Сокольниках метро, я не помню какой адрес и как это называется, я убиралась, и я где-то 4-й час был, пришла в примерочную 26 числа, 26 июня 2014 года. Я пришла в примерочную, смотрю, там 2 брюки лежат, цвет, который я люблю, и это. Я хотела это примерить, посмотреть, что и как. Я просто примерила, в это время ко мне подошел охранник, и он меня задержал, типа, что я украла или собираюсь украсть. Брюки на мне были, когда он подошел. Но когда он начал подкрепление, он начал меня за руку таскать, чтобы я вышла в этих брюках. Я говорю, я сейчас сниму свои одену. Я не хотела украсть, я просто примерила. И я еще не отошла от примерочных даже на 20 шагов. А он там у себя в этом объяснении написал, что он меня задержал в примерочной, в подсобке, когда я его спрятала, собиралась спрятать. Но этого такого не было ничего, чтобы я его прятала в этой подсобке или чего-то. Вот так меня потом милиция забрала, в милицию привезли. И охранники перед тем, до того, как милиция пришла, они грубо со мной общались, они меня за руку держали, у меня синяки и здесь. Потом я заметила, что эти синяки, это он, когда, наверное, меня за руку таскал и мне руку сворачивал, чтобы телефон отобрать. У меня охранник отобрал телефон вот так у себя в этом, там, где охранный кабинет, там охранники сидят. А он там написал, что прямо вот из подсобки он милицию позвал и меня сдал эти. Мне не давали ни вставать, ни звонить, ничего. Я хотела менеджера позвать, чтобы ей объяснить, поскольку они мне уже несколько дней я работала и зарплату не давали, я ей хотела объяснить, но они мне телефон отобрали у меня вот так и не давали даже мне вставать. И за плечи один из них меня это. И когда я говорю, зачем вы так? Я же уже здесь, почему руки убери, чтобы я нормально сидела. Нет, вот так будешь сидеть. Я говорю, ты чего так это? Я же ничего, я не хотела украсть, я не украла, я еще не ушла же оттуда. Ну, они, милицию позвали, милиция пришла, потом я ничего им не говорила, ничего. Я даже имени, фамилии не сказала, потому что я боялась. Они у меня хотели сумку отобрать и посмотреть. Я даже сумку не дала им, чтобы они что-нибудь не подбросили, потому что я слышала всякие истории, как они какие-то нераскрытые свои дела вешают на этих. Вот так. И меня в милицию привезли и больше суток там задержали. Когда я пить просила, они мне сказали, иди вот в туалет, там вода, кран, вот оттуда пей. Да, не дали позвонить, чтобы я кому-нибудь позвонила и сообщила домой бабушка, чтобы не переживала. Я вот вчера, когда меня потом милиционер, женщина ко мне подошла и сказала, будешь подписывать то, что я пишу, и административным штрафом отделаешься. Если нет, мы так пишем, что будешь в тюрьме сидеть. У тебя уже уголовное дело. Я подписала то, что они мне вчера вот написали. Я там прочла, я говорю, девочки, такого не было. Я этого не сделала, а он меня в подсобке не задержал. Они говорят, если хочешь только административный штраф и в тюрьму не сесть, вот подпишешь вот это. Я, поскольку уже сутки дома не было, 2 суток даже, я испугалась за то, чтобы еще за это меня ночью задержат. У меня с бабушкой что будет? Я сказала, давайте мне лишь бы отпустите, потом я что-нибудь сделаю. Я им сказала, вы обещаете, что ничего такого не будет, просто административный штраф. Да, подпиши, они сказали. Я подписала и ушла.
Я хочу, чтобы меня защитили. Вот мне посоветовали, что Каромат Шарипов помогает вот иностранным людям из Таджикистана, которые вот в такие проблемы попадают. Там вчера, когда мы сидели в этом у них в милицейском участке, они мне вот один мужчина мне посоветовал вот позвонить по этому номеру и номер дал. Я вот утром, как только пришла в себя, я вчера вообще никакая была, я начала звонить по номеру, который мне дали. У меня 2 детей. Дочке 8 лет будет, а сыну в конце года только 5 будет. Ему 4. А с кем они дома? Они с бабушкой, с моими родителями. Они тоже пенсионеры, пожилые люди. В этой компании полно. У меня знакомые вот звонят и говорят, 1,5 месяца они не платят. Или под каким-нибудь предлогом оштрафуют и ничего. Поскольку у людей нету документов ненормальных, ну, лучше 1015, чем ничего. Вот так и они работают.